упражнения-будильники помогут тебе разобраться в себе и понять, как далеко ты отошел от собственного естества. Ставим в день 4 будильника. Допустим, на 8, 12, 14 и 18 часов. Каждый раз, когда у нас звонит будильник, мы заполняем таблицу на следующие вопросы. Что я чувствую, что я думаю, что чувствует мое тело, чего я прямо сейчас хочу. Эти простые упражнения помогут получше понять в себе свои эмоции и потребности, а также вернуть связь с самим собой. Если ты чувствуешь, что эта практика открывает новые горизонты, я приглашаю тебя на бесплатную консультацию. Напиши мне в Telegram и открой новые возможности для себя.